Warner Brothers представляет одну дикую снежную пустыню, по которой еще другая дикая решила прогуляться 25 февраля. 4, -го. 4 -го, да? Mm -hmm. я вперед забежал. 2013 -го года. Ребята, это не Антарктика. И даже не Арктика. И гавкают там не белые медведи. А пеньковский простой бобик. Вот. Вы посмотрите на эти просторы. елки палки Смотрите, какая красота. А? А там вот дымка такая. А горизонт прямо такой какой-то вот я вот вы поняли да кручусь вот вокруг себя и вокруг меня такой круг ну и тут в этом кругу попала попадает одна девушка тут. все время да. вот она такой выдающийся исследователь Гл глубины выпавшего в этом году снега. И какой же он глубины? Вот так вот. Ну, вот так. В общем, вам по пояс будет. <сcoff> <сcoff> да, ну, первую серию мы пока. Ой, смотри, какие вон эти. Да. Навоз, навоз. Это навоз. В смысле удобрения очень неправильно как бы вот он то есть навоз надо осенью вообще в огород выбрасывать и перепахивать на зиму и хай он себе там преет а тут его ну хорошо его прикрыли правда соломкой там люди какие-то с собачкой появились он видите двигаются такие люди но они не так. они правда не такие глупые как мы вот, потому что они у себя дома а что нас сюда понесло в такой холод это мы спросим у этой девушки но уже